Улица Исмурзиева, Весенняя, Студенческая, Московская, сквер по улице Аушева, территория, прилегающая к 15-й школе, район возле пруда, улица Арчакова. Всего 8 объектов, за которые жители Назрани, достигшие 14 лет, могут отдать свой голос и тем самым выбрать одну территорию, которая преобразится до конца следующего года в рамках нацпроекта «Жилье и городская среда». Голосование начнется уже 26 апреля. Перед этим все тонкости предстоящих выборов представители мэрии и Общероссийского народного фронта рассказывают учащимся старших классов назрановских школ. В этом проекте сейчас впервые узнал, а так он меня очень сильно заинтересовал, то, что мы можем благоустраивать наше государство и наш город Назрань может процветать и остальные города. Если мы бы продвигались в туристических целях, то мы бы привлекали больше людей, а за этим бюджет увеличивался. А если бюджет увеличивается, то можно сказать, что мы можем обустраиваться. Из-за этого некоторая молодежь не будет отсюда съезжать. Некоторые просто, как я узнал, хотят уехать, но я думал, наоборот, лучше остаться. Если все сплотятся, то Назрань можно сделать как туристическая цель. Да, я буду голосовать вместо у пруда, то что это более мне ближе и выгоднее. И да, и это и центр Назрани. Я считаю, что нужно обустраивать более не только игровыми площадками, то что некоторым людям от 14 до 20 лет как-то они неинтересны будут. Из-за этого лучше там обустроить всякими интересными вещами, к примеру, как некоторые говорят, специальными лавочками, можно поставить спорткомплексы для людей. Мнение всех жителей без исключения будет учитываться и при разработке дизайна будущего проекта. К нему приступят уже после того, как будет определена общественная территория. На встрече с представителями мэрии и Народного фронта жители также предлагают свои идеи. Я считаю, что нужно начать с благоустройства мест отдыха. Зоны отдыха должны выглядеть эстетично, должны быть фонтаны, лавочки, где можно отдыхать. Естественно, должны обязательно быть разноцветные, красивые, красочные урны, чтобы детки приучались с детства не сорить, всегда следить за чистотой. 8 общественных территорий, представленных голосованию, были также выбраны горожанами. Мы провели, каждый год проводим инвентаризацию и смотрим на состояние этих территорий. И вот совместно с населением определяем эти территории для голосования. На данных территориях по 2022 году делается дизайн-проекты. По итогу завершения этих дизайн-проектов мы будем видеть, какие виды работ будут делаться. В рамках нацпроекта «Жилье и городская среда» будут благоустроены общественные территории не только в Назрани, но и во всех муниципалитетах региона. Голосование пройдет в течение 5 недель с 26 апреля по 30 мая на сайте Загородсреда.рф. Единую платформу для онлайн-голосования по вопросам благоустройства Минстрой России пока только готовится запустить. Работа платформы будет устроена следующим образом. После регистрации через госуслуги или соцсети пользователь сможет выбрать те объекты, которые, по его мнению, больше всего нуждаются в обновлении. Будет и мобильная версия портала. За месяц и 4 дня мы выведем итог, то есть подведем итоги, какие объекты по всей стране будут благоустроены. Но а наших жителей, конечно, хочу попросить, чтобы они проявили свою активную позицию, чтобы они просто зашли на сайт, ознакомились с теми объектами, которые будут или которые запланированы на 2022 год, что будет у них благоустраиваться. Пусть они выберут для себя, что для них более важно, и, конечно же, оставят свой голос. Это очень важно для нас, для всех. Также мэрия Назрани объявила конкурс среди городских школ, чтобы определить учебное заведение, ученики которой будут наиболее активно участвовать в предстоящем голосовании. Напомню, что за 2 года реализации программы «Комфортная городская среда» в стране благоустроили 11 790 общественных пространств. В Ингушетии в прошлом году проект охватил все 9 муниципалитетов региона. Города, сельские поселения и улицы существенно изменились. Все объекты благоустроили по результатам голосования жителей. Амина Бокова, Магомед Дидигов, Новости 24.